Стоп. Избеги самой дорогой ошибки при покупке квартиры. Даже если на картинке все выглядит идеально. На плане. А в жизни вот так. План застройщика часто рисует мечту, а не реальность. И сразу видно, как сделать правильно. И самое обидное, понимаешь это только после сделки. А дальше делаешь ремонт. В квартире, где каждый день что-то мешает. И таких сюрпризов море. Поэтому у нас есть отдельная услуга. Анализ планировки до покупки. Проверим квартиру под вас и скажем, как адаптировать. И вы избегаете ошибок еще до сделки. Выбираешь квартиру, напиши план. Поможем найти идеальную под твой стиль. Подпишись. Дальше еще полезнее. Я Алексей Чепков, эксперт по интерьерам.